Кажут, что на морозе iPhone начинает глючить, у него садится батарея быстро и залипают кнопки. Сегодня я хочу убедиться в чем лично, правда это или нет. У э, меня iPhone 5, сейчас значит, 80% зарядки на нем и 22-25% время. Я ставлю его в морозилку на час. Так, ну и пока еще у меня есть немного времени, хочу сказать, что наикрутейший автомагазин База Автозвука сейчас проводит себе конкурс, где вы можете выиграть сабвуфер, видеорегистратор и кучу разных других прикольных для вашей тачки. Так что приходим по ссылке в описании, участвуем, ну и выиграем. Так, ну все, час прошел, будем вынимать. Холодный, чехол погнулся от мороза. Працюет кнопка, тачскрин тоже нормально працюет, кнопка блокировки працюет. Один процент батареи э, исчез. Так, ему давай, набери меня. А что это? И ты кашляет, и ты? А что это? И батя кашляет. А батя-то что? У меня циркосхолерный, ну! ты что?